И я кашляла целый год. Мне не помогал ни один из моих инструментов. Ни психосоматика, ни терапии, камни, свечи, ничего. Я была в запросе: Господи, что я еще такого не знаю, что поможет мне исцелить мой кашель? И в мою жизнь пришел инструмент Access Bars, благодаря которому я приняла свою целительскую силу через прикосновение, через руки, стала делать сессии, принимать сессии. И прошел кашель, даже антибиотики мне не помогали. Но это про признак того, что когда мы не идем в свою реализацию, тело нам сигнализирует, что пора идти и проявляться.